Привет, человек, который смотрит это видео. Сейчас очень раннее утро, и я решил заснять это видео совершенно неподходящее, на первый взгляд, по тематике этого канала, но несущее в себе тем самым не менее важный смысл. Я решил рассказать о том, что я понял за этот год, находясь в другом городе, находясь на открытии совершенно новой для себя жизни. Я очень много познакомился с кем, очень много чего сделал за этот период, и что, в принципе, кардинально достаточно поменяло мою жизнь. И вот я все это выписал сейчас в тетрадочку и хочу этим поделиться с тобой. Может быть, для тебя это будет полезным, может быть, вообще нет, никак, ни капли. Ты вообще случайный человек, который попал сюда каким-то образом. Но это уже не столь важно. Если ты что-то отсюда вынесешь, это будет очень замечательно. Вообще я начал просто с того, что написал, что я узнал за этот год. Разделил это все по пунктам, и сейчас буду каждый из них характеризовывать. В принципе, это нужно даже больше для меня, для того, чтобы я проговорил это все и как-то больше осознал, наверное, для себя. Первым пунктом написал так. Я уже являюсь самим собой. Приятно это осознавать, да? Кто-то ищет себя все это время, и я в том числе искал. И вот сейчас я понял, что да, я уже являюсь самим собой. Что искать-то? Все и так понятно. Вот он я. После чего я выписал это в цитату. Быть собой – это значит убрать лишнее из своей жизни. Я могу охарактеризовать это так. Для того, чтобы являться самим собой, достаточно убрать то, что нас тяготит. Да? Зачастую это какие-то комплексы, какие-то внутренние зажимы, неуверенности, еще что-то. Конечно, легко сказать, убрать это все. Нет, нужно пройти через определенную, даже так, неопределенную череду событий, которая в итоге приведет к тебе к обычной, простой мысли, что ты уже являешься самим собой. В моем случае это одна череда событий, в твоем случае это другая, если она когда-нибудь произойдет. Но суть вот в чем. То, что ты понимаешь, да, я не максимально красивый и привлекательный. Да, я могу себе это позволить. Да, я не максимально смешной и уверенный в себе человек. Но это я такой сейчас. Да, я могу сейчас сидеть в какой-то там не самой уверенной позе, иметь не самую приятную дикцию. Да, я могу, и я таким являюсь. И если я и буду это улучшать, то только по собственной воле, а не по воле каких-то комплексов и неуверенного человечка, который сидит внутри меня и говорит мне, пожалуйста, сделай хоть что-нибудь, чтобы я не чувствовал себя таким ущербным и никому не нужным. Вот. Ты это понимаешь? И тут уже приходится работать над самим собой. Даже не приходится, а хочется. Вот все, я понял, что я такой. Я такой, и я, хочу стать лучше, это правда интересно. Да, я, может быть, недостаточно жестикулирую, недостаточно интересно рассказываю или еще что-то. Но я могу таким стать, я могу к этому стремиться. Я могу получать эти навыки. Мне никто этого не препятствует делать. Все, вот он я, и я иду вперед. Вот мои мысли на этот счет. Второе. Я – это то, что я чувствую, думаю и в результате делаю. Тоже интересный пункт. Я, конечно же, не говорю про какую-то истину. То, что я здесь глаголю, это не обязательно должно быть правильным. Это правильное на данный момент лично для меня мысля. И мысли далее тоже, и мысли до. Все вот это сейчас для меня актуально, и, возможно, через какое-то время уже не будет таковым. А для вас и подавно может таким не являться. У меня была проблема. Я очень много в своей жизни опирался на мысли. При этом не до конца понимаю, что такое чувство, как ими управлять, что это вообще и зачем это вообще надо. Я чувствовал себя ходячей библиотекой чужих мыслей. Постоянно впитывал, разговаривая с кем-то, их идеологию, да, и при возможности в каком-то
споре или дискуссии можно было втыкнуть вот это, чье-то там мнение, даже не понимая, как оно устроено, из чего оно происходит, им можно воспользоваться просто как инструментом. Но своего мнения как такового нет. После того, как я прошел через какую-то череду событий, я понял, что чувство это ключ к тому, чтобы понять, что такое вообще свое мнение. Свое мнение, оно не обязательно какое-то конструктивное, оно может быть даже для кого-то глупым, необоснованным. Суть в том, что чувство вообще не особо обосновываемая вещь. Мне сейчас грустно, да может быть просто потому, что грустно. Сейчас я смеюсь именно с этого, потому что просто мне так смешно, я так чувствую, и все. Это не требует объяснений, и очень удобно в такие моменты просто расслабиться и понять, что я могу так чувствовать, и все. То есть, когда в жизни какой-то сложный выбор, ты не знаешь, что сделать. Да даже простой выбор, не обязательно сложный. Ты можешь подумать, да блин, я вот чувствую так. Я не знаю, как мысленно прийти к чему-то или еще что-то. Но мое подсознание, мои чувства подсказывают мне именно так. И я понял, что когда в моей жизни появились чувства и отклик на то, что они мне говорят, я способен понять, что вообще такое свое мнение. Да? Я могу думать одно и чувствовать другое, но выбор все равно за мной. Я могу понимать, что мысленно я хочу так, а чувственно вот так. Но в конце я сам принимаю свой выбор. И мне достаточно для того, чтобы не было какого-то внутреннего конфликта, просто выслушать две этих стороны, а не постоянно уделять внимание только одной из них. Это несправедливо. У меня две части внутри, а я слушаю только одну. Правда, возникают какие-то конфликтики. Но выбор всегда за мной по итогу. Так я это и определил. И почему в результате делаю? Потому что недостаточно просто осознавать это. Да, я могу знать, что мне нужно слушать свои мысли, свои чувства, но я могу даже не знать, как это делать. Я просто знаю, что вроде бы так надо, а кому это вообще надо, да? Тоже непонятно. Это нужно ощутить на практике, с помощью действий. И уже впоследствии, делая это, выслушивая ту и другую сторону, я воплощаю это в жизнь, приношу это в мир, скажем так, с помощью своих действий, а не просто знаний, да. Я могу знать все, что угодно, я могу думать все, что угодно, но если я этого не делаю, это, никак не отражается на мире. Мир действий, и тут не совсем важно, что ты думаешь, чувствуешь. Важно то, как это выливается вообще в мир в целом. Возможно, так, а может и нет. Третий пункт. Я могу поступать так, как хочу. Интересная мысль. Вот просто сидишь и думаешь такой, реально, я могу сделать все, что угодно. Вообще, я могу сделать вот это, я могу сделать вот это. Только тут уже встает речь об ответственности, да? Готов ли ты понести за это ответственность? Но если что-то происходит в жизни, что меня напрягает, и я думаю, что по какой-то причине я не могу от этого уйти, а почему? Конечно, здесь, возможно, все индивидуально. Я не сталкивался с такими событиями в жизни, которые граничат со смертью или очень сильно способны как-то навредить мне лично или кому-то из моих близких. Но вот на данный момент, сейчас я ощущаю это так, что есть вещи, которые могут меня тяготить, и я могу поступать так, как я хочу. Я могу избавиться от них. Чтобы сделать свою жизнь лучше. Иными словами, позаботиться о себе. И каждый так может. Четвертое. Убирая из своей жизни ненужное, я могу заполнить это место важным. Наверное, это очень даже связано с предыдущим пунктом. Когда я отсеиваю вещи, не приносящие мне пользы или занимающие у меня очень много времени, я способен в это место запихнуть то, что мне правда необходимо. Например, я стою и спорю с каким-то человеком. А зачем мне это? Правда, сейчас, занимаясь этим,
какую пользу я приношу в свою жизнь. И порой можно задуматься, да, а зачем я это делаю? А нужно ли мне это прямо сейчас? Готов ли я тратить на это время? Если ответ «да», то пожалуйста. Но с другой стороны, если ты споришь с человеком и думаешь, что, блин, я бы это время мог потратить на то, чтобы сделать ему приятно, говори с ним о чем-нибудь хорошем, да, если есть такая возможность. А может быть, этот спор, ну, вообще того не стоит. Может быть, вы действительно унижаете себя из-за какой-то фигни, которая правда не стоит того, чтобы рушить вашу дружбу, ваши отношения или еще что-то либо из этого. Просто достаточно задать себе вопрос, стоит ли это того. Вот так вот. 5 пункт. Я сам выбираю, какой смысл вкладывать. Здесь не совсем прям понятно написано, но суть такая. Я, когда слушал кого-то раньше, мог воспринять это как меня он учит, да, он пытается вдолбить мне что-то в голову, у меня есть свое мнение или еще что-то. Или же когда кто-то высказывает свою критику, зачастую негативную, да, воспринимаешь это все вот таким образом. Но сейчас я нашел в себе способность воспринимать то, что мне нужно. Человек может мне сказать бред какой-то, да, но что-то в его словах я зацеплю, и мне это понравится, да, и я могу это использовать в своей жизни. И поэтому это я заберу оттуда. Он может реально сказать какую-то чушь, но это может навести меня на какие-то полезные мысли. И вот это интересно. Человек может учить и давать мне совет, но я могу вычленить оттуда то, что мне нужно. А если мне это не нужно, из предыдущих пунктов можно сделать вывод, что я могу не тратить на это свое время. Действительно. Вот таким образом позаботьтесь о себе. Почему бы и нет. Также и с оскорблениями. Здесь, наверное, немножечко посложнее. Все мы люди, и все мы можем как-то оскорбляться из-за каких-то слов, да, чувствовать при этом какое-то эмоциональное напряжение. Это нормально. По крайней мере, я могу так чувствовать. И порой так чувствую. Но просто дело в том, что мы сами решаем, это нас оскорбляет или это нас не оскорбляет. Я вот думаю так. Если нам человек говорит, что мы идиот, мы можем с ним не согласиться, если мы знаем, что мы не идиот. Если мы просто с ним не согласны, все, этим уже все сказано. Ну и 6 пункт, тоже такой интересный. Я самый главный человек в своей жизни. Может быть, кто-то скажет, что это эгоистично. Может быть, а может и нет. Просто дело в том, что, ставя себе такой приоритет, ты фактически разрешаешь себе чувствовать, думать, отказываться от чего-то, вносить что-то новое в свою жизнь, иметь над ней какой-то контроль, да? Есть очень важные люди в жизни, родители, девушка, парень, друзья, но ты всегда сам с собой, и твоя задача позаботиться о себе, да, тем самым даже имея возможность сделать вокруг себя людей более счастливыми. Может быть так. Вот эти вещи я понял за этот год. И дело в том, что я не просто их узнал, а я их даже превратил в мудрость в каком-то смысле. Не помню, где я это слышал, но вот есть 2 таких параметра, да, знание, мудрость. Знание – это то, что я просто знаю. Я могу знать, что все, что не убивает нас, делает нас сильнее. Но я могу этого не чувствовать. Это не стало частью меня. Но пройдя через что-то, что способно подтвердить эту идею, я начинаю чувствовать это и понимать, что действительно. А тогда мне было очень плохо, но сейчас благодаря этому мне очень хорошо. Казалось бы, интересно получается. И теперь это уже часть меня.
Так и здесь. Я подкрепил эти идеи какими-то жизненными поступками, событиями, и теперь это является частью меня. Что-то больше, что-то меньше, что-то найдет свое развитие, что-то угаснет в процессе открытия чего-то нового. Но это новое всегда будет открываться. Еще буквально, когда я понял самую первую мысль, что вот я есть я. А что дальше? Какой уровень дальше? Какой квест, череда квестов меня ожидает? Пока что не понимал. Но потом понял, что, оказывается, теперь я вижу какие-то свои слабости, и я хочу себя защитить, я хочу получить какие-то навыки, которые поспособствуют тому, чтобы я чувствовал себя лучше. Ну вот, на этом, я думаю, все. Так вот я поделился всем, что я думаю на данный момент. Может быть, для кого-то это видео было полезным, для кого-то нет. В любом случае, я рад, что его записал. Спасибо, если кто-то смотрел до конца.